душа поет. И в это время года часто поет и ваша подвеска. А это уже нехорошо. Стуки, бряки, посторонний шум. Давайте разбираться. Посторонние шумы в подвеске могут свидетельствовать о поломке какого-либо ее узла. Это могут быть и стойки амортизаторов, и шаровые опоры, и втулки, и стойки стабилизатора. Что стучит в передней подвеске, на слух определить невозможно. Но как узнать, какая именно деталь нуждается в замене или ремонте? Для начала приехать на диагностику в ВБС Авто. Своевременная диагностика помогает выявить проблемы в подвеске автомобиля на ранней стадии и снизить стоимость последующего ремонта. Кроме того, неисправная подвеска существенно влияет на безопасность дорожного движения. Кстати, этой весной при ремонте у нас диагностика ходовой выполняется бесплатно. Мы ждем тебя.